дверей сидел, потупя взор. Янтарь в устах его дымился, безмолвно раболепный двор в круг хана грозного теснился. Узрела небеса чужие, все в ней пленяло тихий нрав, движения стройные, живые, и очи томно-голубые, природы милые дары, она искусством украшала, она домашние пиры волшебной арфой оживляла. Дворец угрюмый опустел, его дверей опять оставил, с толпой татар в чужой предел, он злой набег опять направил.
любви, краса гарема. Увы, печальна и бледна, гостей не слушает она, как пальма, смятая грозою, поникла юной головою. Ничто, ничто не мило ей, Зарему разлюбил Нерей. Настала ночь, покрылись тенью тавриды сладостной поля. Вдали, под тихой лавров сенью, я слышу пенье соловья. Тавриду возвратился хан, и в память горестной Марии воздвигнул мраморный фонтан в углу дворца уединенный. Душа являлась мне.